Взятие отпечатков пальцев большинство ребят видели только в кино. Поэтому для многих это процедура с налетом романтики. Сегодня свои пальчики они охотно оставляют на специальных бланках. Зачем им нужна дактилоскопическая регистрация, многие представляют лишь смутно. Зато специалисты утверждают, у процедуры плюсы несомненные. Польза, она, конечно, очевидная в том, что дактилоскопическая регистрация является самым надежным и самым верным способом подтверждения личности в случае, когда вдруг такая необходимость возникнет. В нашем современном мире такая необходимость возникает довольно-таки часто. Такую необходимость не исключают и сотрудники детского дома номер один. Как и в остальных подобных учреждениях, дети здесь нередко находятся в самовольных уходах. В основном бегут домой к маме и папе, которых лишили родительских прав. Сразу же проводим разыскные мероприятия с целью, значит, создан банк данных на, всех, на каждого ребенка, сохранение родственных отношений, и через родственников мы стараемся сразу же ребенка найти, вернуть. Дима в детском доме живет с двух лет, с тех пор, как родители погибли в аварии. Признается, что мысли о побеге его тоже посещали. Ну, когда маленький был, пытался. А, так сейчас нормально вроде все. К родным хотел? Практически у каждого воспитанника детского дома есть хотя бы один знакомый, который пытался бежать из казенных стен. И это еще раз доказывает общеизвестный факт. Никакие, даже самые комфортные условия не заменят родительского тепла. На счету Тани Задоевой уже несколько побегов. Девочка сменила четыре детских дома. Теперь, повзрослев, поняла, поступала глупо. Допустим, вот я привыкла к пятому. Я жила там, его раз резко расформировали как бы все равно не привычно, тебя привозят в другой детский дом, и ты не знаешь там, откуда ждать там, ну, допустим, испуга, там еще чего-нибудь такого, ты не знаешь этого. И тебе непривычно здесь жить, и ты пытаешься ну, убежать от проблемы от этой. А понимаешь, что от проблем нельзя убегать, их надо наоборот решать. Сотрудники УФМС уверены, данные о рисунке пальцев могут прийти на помощь и в других жизненных ситуациях. Например, при утрате документов за границей. По базе данных специалисты быстро и просто смогут удостоверить личность. Пройти дактилоскопическую экспертизу сегодня может каждый. Для этого достаточно прийти в подразделение УФМС. Светлана Тулунова, Дмитрий Пенигин. Время новостей.